Моя любовь не соловьиный скит, где с пением пробуждаются от сна, пока земля наполовину спит от поцелуев солнечных красна. Моя любовь не тихий пруд лесной, где плещут отражения лебедей и, выгибая шеи пред луной, проходят вплавь, раскланиваясь с ней. Моя любовь не сладость старшинства в укромном доме средь густых ракит, где безмятежность, дому голова, по-матерински радость дочь растит. Моя любовь дремучий темный лес, где проходимцам ревность залегла, и безнадежность, как головорез, с кинжалом караулит у стола.